Хочу сказать кое-что. Как бы... Поддержите меня, пожалуйста. Спасибо. Как бы всегда хотел водички. Спасибо. И это очень вкусно. Как бы каждый битбоксер должен знать, ну, некоторые битбоксеры это ощущают, что в жизни есть только один ритм, который они чувствуют, думают им. Это, конечно же, ритм сердца. И самое главное, не забывать этот ритм. Кто-нибудь из Пашек? Пашек нету. Значит, Паша не знает, почем пивко. Но мой Паша знает. Поддержите меня, пожалуйста. А теперь бит. Мой любимый хоповый бит. Мой любимый хоповый бит, который сейчас будет звучать. Который знает Леша Че. Let's go. Хип-хоп. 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 Помогите, это же хип-хоп, ребята. Хип-хоп. Хип-хоп.
Нет,